Мальної газети Одеський вісник ви призначили таку особу, як Григорій Пасів, який неодноразово ображав Лів'ян, називав нас нацистами. говорив, що української нація про то тою не існує, і українська держава це взагалі не держава. Чи не вважаєте ви, що це може ображати українців? І для чого ви людину без світа освіти призначили головним редактором? Ви знаєте, ми приїхали. не для того, чтобы вести какие-то политические разговоры и обсуждать какие-то политические э, вопросы. Мы приехали исключительно с чистым сердцем, э, с дружбой, со своим уважением. Если мы превратим визит на то, что будем обсуждать какие-то такие моменты, они найдутся и с той стороны, и с этой. Вряд ли это правильно и продуктивно. Поэтому я думаю, что давайте сегодня говорить о других вещах, потому что если мы вы понимаете, вот что мне обидно. Во Львове живет больше 800 тысяч человек. Несколько человек проявят какие-то вот такие крайности, которые могут быть обидны для кого-то, ну, скажем, для участников Великой Отечественной войны, ветеранов. Но мы не должны это воспринимать как позицию 800 тысяч жителей Львова. У нас тоже кто-то может допустить какие-то высказывания, которые могут быть обидны тоже для кого-то. Но ни в коем случае не надо воспринимать, что это мнение миллиона одесситов. Поэтому давайте крайности отведем в сторону и будем говорить то, что нас объединяет. А я уже говорил, нас объединяет несравненно больше. У нас одна страна, у нас одна конституция. У нас единая территория, у нас один президент, у нас одна внешняя политика, у нас в конце везде живут добрые, хорошие люди, у нас один народ. Он разнообразный, да, он разноязыкий, да, он разный по вероисповеданию, да, но это наше богатство. Вот все, что есть самобытного во Львове, это мое личное богатство. Все, что есть самобытного в Одессе, это принадлежит всей Украине. Давайте это цените и этим гордимся меняются а Думаю, это я меня входит, а? ну вы знаете возьмите газету одесский вестник и если вы мне покажете хотя бы один материал где будет неуважение ну что вы сказали там к львовянам, или, допустим, к истории, или к нашей независимости. Ну, я сниму шляпу, извинюсь и попрошу прощения. Но такого материала не было ни одного. И не будет ни одного такого материала в, оде в газете Одесского городского совета «Одесский вести. Это позиция, вы... позиция, вы не найдете. Но если найдете, ради интереса, ни одного, ни одного такого материала нет. И не будет потому что это позиция, газета выражает городского совета. А кто? Частные какие-то позиции, это дело отдельных людей.